Поваленное дерево является не только источником топлива для костра, но и дает отличную возможность использовать его для создания нескольких типов укрытий. Пила и валежник – все, что потребуется для этого удивительно эргономичного и теплого укрытия. Для начала готовится пара стоек и две крепкие направляющие, которые укладываются на эти самые стойки и ветровальное дерево. При укладке направляющих на стойки, расположенные под углом примерно в 70 градусов, получается весьма крепкая конструкция, которая не требует вообще никаких крепежных элементов. Однако для пущей надежности при наличии шнура, края направляющих лучше связать между собой, и тогда конструкция не будет бояться даже воздействия сбоку. Глубокий снег и идущий от земли холод не страшны, если лагерь разбивается на помосте. Площадку для костра устраиваю почти в центре, ближе к поваленному дереву. Здесь костер будет спокойно гореть, не пережигая древесину внизу. Нужно только дойти до корней упавшего дерева. В них много мерзлой, но вполне пригодной для использования земли. И именно из нее можно сделать естественный слой, который не позволит огню уйти вниз и сжечь направляющие помоста. Иной раз в корнях выворотня вместо земли находится глина. И это лучший из возможных вариантов, поскольку глиняная площадка под костер самая прочная и надежная. У стоящего дерева делается настил для отдыха. Спинкой выступает само дерево. Кора у сосны толстая и сухая, поэтому на нее вполне можно облокотиться. Небольшой обратный костер, который горит сверху вниз, идеальный тип костра для помоста. По мере сгорания нижнего уровня его заменяет новый слой дровишек. Конструкция помоста легко настраивается по горизонтали и при желании ее без проблем выставить идеально ровно. Остается запалить костерок, подготовить чайник и достать плед. Отдых здесь особенный. Для экономии места в рюкзаке плед и некоторые другие вещи утягиваем эластичными петлями и переносим в свернутом состоянии. Теплый шерстяной плед и имбирно-лимонный чай у веселого костерка быстро согреют и восстановят силы. Отдыхать здесь очень комфортно. Обувь быстро отогреть, а мокрые носки высушить. Даже самые замерзшие ноги перестанут чувствовать холод сразу, как только окажутся на одной из направляющих у огня. Лагерь на помосте удивителен. Простой в изготовлении, он будет долго служить и радовать уставшего путника. На помосте можно сделать настил для сна, а сверху растянуть тент, и тогда он превратится в подобие теплой палатки, до которой не доходит холод от земли. А пока самое время насладиться тишиной и красотой леса. Ночь в зимнем лесу без палатки для кого-то может стать страшным испытанием, а кому-то дать возможность выспаться и набраться сил. Успех такой ночевки определяется множеством действий, совершив которые богатырский сон гарантирован. Лучшее естественное укрытие от снегопада или дождя, которое не нужно возводить с нуля, густая крона хвойного вечнозеленого дерева. Именно под огромной елью чаще всего можно найти отличное укрытие для ночлега. Без хорошей изоляции все пропало. Первый слой из самого снега толщиной примерно в 7 сантиметров. Второй слой складной туристический коврик и третий самонадувающийся коврик. Именно такой комплект показал себя в зимних ночевках наилучшим образом. Холод просто не доходит до спальника снизу. Качественная изоляция – залог теплого сна. Из-за сильной компрессии в мешке наполнитель сминается, и это легко исправить. Чтобы он приобрел нужную форму, спальный мешок перед укладкой нужно хорошенько встряхнуть. Применять спальник важно в строгом соответствии с его температурной шкалой. Идеально, если температура комфорта совпадает с текущей температурой в лесу. Сухой комплект сменной одежды всегда при нас. На ночь его убираем внутрь спальника, как правило, в ноги. Это уменьшает объем воздуха, который нужно прогреть телом во время сна. А утром теплый комплект одежды будет особенно приятно надевать. Если места в ногах нет, можно расположить его под головой. Так получится отличная подушка.
Топор под рукой успокаивает и делает сон крепче. Проверено. Небольшой флисовый или шерстяной плед, особенно в холода, играет роль отличной подкладки в спальник и позволяет увеличить на несколько градусов температуру внутри. Расположить лучше от пояса и до ног. Именно эти места мерзнут чаще всего. Фляга или бутыль с горячей водой играет роль источника тепла. Чтобы не обжечься и увеличить время остывания, ее оборачивают в футболку. Еще одним источником тепла является Дася, которая уже набегалась и не прочь отправиться в царство Морфея. Шерстяной рыжий зверь под боком лучше любой грелки. Питьем чая перед зимней ночевкой не увлекаемся, чтобы сон не был нарушен внезапным порывом уйти из теплого спальника в холодную темную ночь. А вот насчет еды ограничений нет. Засыпать проще на сытый желудок, чтобы тело имело энергию для обогрева себя. Немного сушеного мяса самое то. В спальник лучше забираться разогретым. Костер или нехитрая разминка перед укладкой на боковую весьма эффективны. Ну а чтобы утром без проблем надеть обувь, ее нужно максимально расшнуровать и раскрыть. За ночь от холода она станет почти деревянной. Дополнительные носки перед сном меняю на теплые и сухие, специально для сна. Если остаться в тех, которые были надеты весь день, ноги – первое, что будет мерзнуть в спальнике. Выдыхаемый воздух не должен попадать внутрь спальника, чтобы не появлялся лишний конденсат. Для дыхания теплым воздухом используем балаклаву, а при морозах дополнительно надеваем шапку. Тело во сне должно свободно дышать, поэтому снять одежду, в которой был весь день, лучшее, что можно сделать для этого. Все, лежать. Если лечь внутрь верхней одежды, большое обилие ее слоев не позволит теплу тела согреть пространство внутри. При ночевке с Дасей молнию на спальнике закрываю не до конца. Именно в небольшое отверстие она часто просовывает свой нос для дыхания. А по утрам спальник открываю почти до плеча, чтобы рыжий зверь мог спокойно вылезти из мешка для утренней прогулки. Хотя порой Дася вовсе не спешит вылезать из теплого и комфортного спальника. Теплых ночевок и крепкого сна вам, друзья! Чем популярнее туристическая тропа, тем меньше можно найти в ее округе дров. С этой проблемой мы сталкивались неоднократно и часто отправлялись все дальше и дальше от нее, чтобы найти хоть что-нибудь полезное для костра. Пока не сделали простое открытие. Дров полно, но до них не дотянуться. Так при разных обстоятельствах появились на свет эти способы заготовки дров из воздуха. Палки для лыж или снегоступов, пропущенные через темляк друг друга, превращаются в единое целое и позволяют создать конструкцию, при помощи которой высота доступных дров увеличится на несколько метров. Наломать сухих веток для костра с помощью них – дело нескольких минут. Если смыкать темляки и обхватывать ветки, можно регулировать их падение. В голову точно не прилетит. Вполне пригодный и рабочий способ. Однако палки есть под рукой не всегда, да и ветки часто расположены значительно выше. Следующий способ заготовки дров свысока даст возможность почувствовать себя лесным ниндзей. Речь идет об изготовлении и использовании деревянной кошки. Это, пожалуй, самый увлекательный способ, ведь здесь требуется меткость и терпение. Кошка делается просто. 3 одинаковые части ветки в виде крюка крепко обматываются сначала по горизонтали, а затем по вертикали. После этого к ней приматывается длинный шнур с петлей на конце. Кошка готова. Высота заготовки дров ограничивается лишь длиной шнура, конец которого всегда должен находиться в руке для контроля полета кошки. 7-8 метров для такого инструмента не предел. Меткость приобретается со временем. Ну а эта жердина с не полностью отпиленным сучком лучшая из арсенала. Нет ничего эффективнее и проще. Не требуется палок и шнуров. Ей можно заготавливать сухие дрова на высоте в 5-6 метров, диаметром до 15 сантиметров. Само дерево от этого не страдает, а эти ветви не живые, но крайне сухие и являются отличным топливом для костра. Найти точку раскачивания и подналечь. Результат впечатляет.
Главное беречь голову и стараться уложить сломанную ветвь на землю. Заготовка дров жерниной с крюком – самый действенный способ быстро получить сухие дрова там, где, кажется, их просто нет. Чем больше снежная шапка, тем больше пень, который находится под ней. Нам нужен пень высотой примерно по пояс и в диаметре от 30 сантиметров. Идеально, если древесина будет не хвойной породы, то есть без смол. Этот пенек, поросший мхом, подходит по всем параметрам. Без бенза или электропилы не обойтись. Первое, что нужно сделать, спилить верхнюю часть. Ее мы называем шапка. Высоты в 20-30 см будет вполне достаточно. По краю пня на глубину до 15 см делаются 4 запила. В итоге внутри пня должен получиться контур квадрата. Стыки запилов должны быть около 2-3 см шириной. Внутренняя квадратная часть пня аккуратно выпиливается пилой под углом. Главное не нарушить целостность стен. Получившаяся полость – место хранения. Своеобразный ящик. Легкая приборка от ссора и можно наполнять. Это брикет кормовой соли для лесного зверья. Такой брикет удовлетворяет потребность организма в соли и нормализует обмен веществ. Топором брикет плотно трамбуется, а наверх отправляется верхушка пня. Этот деревянный пень-солонец будет в радость для зверя любого роста, от лося до зайца. Кора с него стесывается для того, чтобы он быстрее заработал. Один из лучших способов устроить солонец. Влаги внутрь попадает мало. Защищает крышка, и соль дозированно выходит через 4 запила по всем сторонам пня. Работает долго, удобно пополнять, да и смотрится очень естественно. Этот пень уже снимает наша фотоловушка, и кадры гостей этого солонца вы увидите первыми. Зимой рацион питания скромнее не только у лесных зверей, но и у пернатых. По мере возможностей помогаем мы им. Крепкая и упругая ветка обрезается с запасом в 40-50 см. Именно она будет служить основой для этой простой и так любимой птицами кормушки. Верхняя часть стесывается ножом на 1,5-2 см так, чтобы получилась относительно плоская и ровная грань. А роль самой кормушки играет обыкновенная стеклянная банка объемом в 1 литр. При помещении на ветку она не должна скатываться, а остаться на месте. Теперь задача крепко зафиксировать банку на ветке. Джутовая нить отлично подходит для крепежа. Сначала банка обматывается вместе с веткой, а затем для усиления крепежа обматывается место соединения банки и ветки по горизонтали. Наполняем сырыми зернами и злаками, несолеными семечками и иногда мороженными ягодами. Часто засыпаем просо. Для привлечения внимания птиц на крышу кормушки тоже можно насыпать немного корма. Эту трапезную для птиц просто сделать. Легко наполнить и также легко чистить. Важно помнить, птицы быстро привыкают к корму, и если вы решили помогать им, делать это нужно постоянно. Бросать кормушки нельзя. А птицы взамен будут часто радовать своим пением и пестрыми нарядами. Порой простая вещь не уступает по эффективности ее более сложно устроенному аналогу. Эти две жерди с рогатками – прямое тому доказательство. Их область применения узка, но время их изготовления и эффект от работы с ними поражают. Длина выбирается под свой рост, чтобы использовать их было максимально удобно. А применяется эта пара жердей с рогатками при распиловке дров. Для удержания хватит и одной, но будет не так устойчиво, и древесина будет неизбежно заваливаться в бок. А вот если подпереть ими валежину с двух сторон, получатся крепкие и надежные козлы для распиловки. Пользоваться ими одно удовольствие. Эти жерди заставили нас когда-то совершенно по-новому взглянуть на сам процесс распиловки в лесу. Пилить можно на удобной для себя высоте, не сгибая спины. А как вы думаете, что получится, если добавить к этим двум третью, такую же жердь с рогаткой?
Ну а если в кармане завалялся ненужный шнурок длиной в 1,5–2 метра, козлы просто сделать прямо из него. Им достаточно обернуть вокруг ствол дерева средних или крупных размеров, и все готово. Эти петли будут надежно удерживать любую древесину. Остается проталкивать ее сквозь них и отпиливать выступающую часть. Фиксация петлями крайне крепкая, и держать дерево при распиловке не требуется. Можно пилить двумя руками. Подобрать высоту для работы легко. Нужно просто опустить или поднять шнур. Тем самым обеспечить себе наивысший уровень удобства при таких работах. Приведенные способы изготовления козлов в лесу далеко не единственные. Однако именно их мы чаще применяем на практике. За простоту и удобство. Это уникальное укрытие, для устройства которого потребуется 3 жердины, тент и немного шнура. Палки укладываются буквой П в районе 2 стоящих деревьев, а места их пересечения связываются шнурами так, чтобы на каждом конце осталось около 15–20 см длины. Жестко связывать не обязательно. Конструкция может немного шататься. Главное, чтобы верхняя жердь была надежно привязана к стойкам. Между двумя деревьями на высоте чуть более 2 метров натягивается шнур. Именно его высота будет определять наивысшую точку расположения тента. Тенты для лагеря мы используем строительные, как правило из тарпаулина или ПВХ. Они прочные и дешевые. Тент должен быть надежно зафиксирован шнуром. Те оставленные 15–20 см от связки конструкции отлично подойдут, чтобы сделать это. Теперь часть тента закидывается на шнур, а сама конструкция выставляется вертикально. Именно на этом этапе важно подобрать тент так, чтобы большая его часть висела за шнуром, а небольшая, которая будет играть роль козырька, была ровно выбрана перед шнуром. Деревянный П-образный каркас опускается на горизонтально натянутый шнур, а будущий козырек укрытия расправляется, чтобы не было складок. Тыльная часть тента также крепко фиксируется. На нее будет приходиться большая часть нагрузки. Готово. И деревянный каркас можно опускать. С учетом натяжения тента каркас должен остаться стоять в чуть наклоненном состоянии. Остается отрегулировать стойки так, чтобы тент был более расправленным. А сделать это очень просто. Немного приподнять и выставить под нужным углом. Так делается высокий П-образный подвес с открытым входом для лагеря. Стойки за счет наклона натягивают тент и держатся сами. Дополнительной фиксации не требуется. Такой навес надежно защищает от осадков и позволяет спокойно обустраивать лагерь и отдыхать в нем. Каждое новое лесное путешествие дает нам новое знание. Простые вещи и решения в лесу показывают себя наиболее эффективными. Чтобы оценить это, нужно всего лишь применить эти знания на практике. Ну а с вами были мы, Лесные. До новых встреч, друзья. Всем пока.